Никто. Вот такой диплом у нас. Спасибо за участие. Наш лауреат. Вот приз и бизнес офис. Вот, соответственно, в комплекте. А, слов? Слышно меня? Да. Слышно. Значит, как бы моя презентация называется «100 евро за одну минуту 40 секунд или Как приготовить презентацию для донора. Значит, как бы все было ну, практически случайно. Где-то примерно год назад мне посчастливилось попасть на один такой международный семинар, международный как бы, фестиваль по фандрайзингу. Как бы, ну, это была, в общем, в принципе, такая тусовка там, доноров, НЖОшников, как бы, ну, все, кому как бы, эта тема не безразлична. И в один из дней нам предложили как бы, такую игру, Значит, нас собрали примерно в таком зале, и на сцену пригласили, по-моему, где-то человек семь, там, разных доноров, там, Фокстрот, фонд Чарльза Мота, ну, в общем, и так далее. И, значит, предложили всем участникам, говорят, если у вас есть ваша тема, на которую вы хотите получить деньги, у вас сегодня будет возможность. Значит, на сцену вышли эти доноры, они сели там в уголке, э, на середину вышел, значит, ведущий, положил на стол конвертик. И говорит, у каждого будет две минуты. Когда он это сказал, я не знаю, что у меня произошло, у меня перехватило дыхание. Меня, я забыл вообще, где я нахожусь, я выискал, я говорю, я. Значит, э, но мне повезло, я вспомнил, что у меня чисто случайно с собой была флешка, и на ней как бы презентация немножко про мою деятельность. Я быстренько ее всунул, там раз-раз говорю, так, все, давайте. И значит, э, дорогие друзья, когда я начал говорить, я рассказал все за одну минуту 40 секунд. Э, началась битва года значит, было около больше десяти человек разных, выходили, рассказывали, просили на пенсионеров, просили на бабушек, просили на детей, просили, даже Киево-Могилянская академия вышла, тоже сделала свою презентацию, и они просили деньги. Просили там, в общем, из Грузии после войны, короче, просили все. Друзья, и вот наступило время, когда доноры собрались там, ну, в свою пучку и начали решать, кто же получит эти, ну, вот этот конвертик. Объявили там третье место, второе, я уже хотел уйти. И вот наступило первое место. Дорогие друзья, как вы думаете, кто занял первое место? Нет! Покажите, пожалуйста, кто занял первое место. Вот эти вот дорогие, добрые и веселые молодые люди, которые были на презентации, они заняли первое место. Это группа взаимопомощи. Это время свободное от свободы, как проводят наши, ну как бы клиенты, с которыми я работаю. Они смотрят с надеждой на будущее и вас всех благодарят за внимание. Спасибо. шаги бывают любые и простые, и главное его просто делать. Вот. А разница где-то между одними ставками, шагами, возможно, дальше сейчас увидим. Значит, хотел бы пригласить